Владимир и мои друзья, короче. Я опять снимаю видео, я недавно выпустил видосик. Там один лайк, 0 лайков. Зачем ты ему поставил? Зачем ты ему друзьям поставил лайк? Даша, поставь лайк! Я поставила, все. Чтобы было 3 лайка. 5 лайков наберите! Тогда выйдет новая серия. Кстати, на меня уже 10, ой, 5 подписчиков. Почти 3. Все. Видео начинается. Я могу себе домой прийти. Я живу на Басунку около телефона. Опа, я тоже. Я... Видео начинается через 3, не только около горки, которая карусель живу. У меня он забьет. А не на ютубе? На БС я не буду. Я не буду сейчас. Меня почему-то залагал, извините. Жака! Владик, это твои видео или нет? Динаму, не твои. Смотри, сколько урывков дизлайков. Кого об этом говорят? Короче, на рыбу, посмотри, сколько лайков. 50 тысяч лайков и 80 тысяч лайков посмотрел. Когда я достану этот патрон. Вообще залагал.